этого выпуска есть особое настроение, и мы решили не прерывать его рекламой. Поэтому из уважения к нам мы просим посмотреть ее в самом начале, тем более, что реклама полезная, и я опять приготовил для вас подарок. Спасибо вам большое и приятного просмотра. Перед тем, как мы начнем, я хочу, чтобы вы разумно потратили свои денежки. Huawei Nova 3i. Смотрите, какой красивый. По самой низкой цене в мире. Ниже, чем в Китае. Звучит? Да, это вот такой вот красивый гаджет в стеклянном корпусе с металлической рамкой, с огромным аккумулятором внутри и с мощнейшим процессором Kirin 710. Разблокировка с помощью лица, но самое главное — это камеры. Их у телефона две, причем каждая из них двойная. С помощью двойной фронтальной камеры в 24 мегапикселя и основной камеры в 16 мегапикселей получается фотографии с огромным разрешением. Искусственный интеллект склеивает несколько снимков в один, чтобы вы могли получать отличные снимки, даже если снимаете против солнца или, например, хотите сделать портрет с эффектом боке. Этот красавец продается эксклюзивно в интернет-магазине Tmall. С 10 по 12 ноября в честь Всемирного дня шопинга на Tmall будут огромные скидки на большинство товаров. 14 800 рублей. Дешевле, чем в Китае. Я вам отвечаю, я бы сам такой купил, если я бы в реальности существовал. Доставка по России займет от нескольких часов до нескольких дней. То есть, прям можно и без телефона походить. Очень надеюсь, что я вам помог найти выгодную покупку. Ссылка на Huawei Nova 3i в Tmall в описании. Но подождите, я вам обещал в каждом выпуске до Нового года дарить какие-то подарки. Чувак получил GoPro от меня, вот смотрите, Леша его зовут. А кто-то из вас теперь получит Huawei. Все подробности конкурса будут дальше в выпуске. А сейчас давайте я вам расскажу кое-что интересное. Йоп! Ян, какое первое событие вы о себе помните? Детские игрушки? Или, может быть, прогулка с родителями на санках? Нет, Дед Мороз, да. Дед Мороз тогда казался настоящим чудом. Моим первым воспоминанием было, как умер мой отец. Моя память, как Яна Лопаткова, начинается отсюда. Именно с этого момента Дед Мороз для меня перестал быть настоящим чудом. Мне кажется, я отдал бы все, чтобы мне стерли это воспоминание. Однако, бойтесь своих желаний. Ведь когда-то они могут сбыться. В этом выпуске я хочу рассказать вам трагичные истории очень необычных людей, которые лишились своих воспоминаний, людей, которые помнят каждое мгновение своей жизни, и людей, которые помнят даже то, чего никогда не происходило. И почему эта сцена уже не кажется фантастикой. Как вы думаете, где находится наша память? До 50-х считалось, что визуальная, вербальная и другие типы памяти формируются в разных участках коры головного мозга, пока нейрохирург Уильям Сковиль не решается на рисковую операцию, открывшую ученым тайну об образовании воспоминаний и перевернувшую жизнь одного пациента. Генри Моллисон проснулся в больнице, но не помнил, как туда попал. Никого не узнавал из персонала, а когда посмотрел в зеркало, увидел в отражении старика, хотя ему было всего 27. Генри застрял в прошлом. До операции Генри страдал от прогрессирующей эпилепсии. И чтобы избавить его от недуга, Уильям решил удалить ему гиппокамп сразу с двух сторон, тем самым нарушив главный принцип нейрохирургии – не вырезать ничего сразу с двух сторон. Эпилепсия не отступила совсем, но стала контролируемой. Вот только Генри перестал запоминать события своей жизни. Совсем. Он мог удержать мысль всего лишь 20 секунд, потом на что-то отвлекался, и все начиналось заново. Он не помнил, что он ел на завтрак, да и завтракал ли он вообще, что с его родителями,
И кто все эти люди в халатах? При этом он не был овощем. Он был добрым и остроумным парнем с IQ 110. Его чувство юмора и логическое мышление не пострадали. Была задета только память. Он даже выучился играть на фортепиано и решать головоломки. День за днем он разгадывал один и тот же кроссворд, принимая его за новый. Генри прожил до 82 лет, считая, что ему 27. Да, Генри не повезло. Но его случай помог ученым понять, где все-таки находится наша память. Теперь мы знаем, что все дело в гиппокампе. Это единственная часть мозга, производящая новые нейроны. Именно там и формируются наши воспоминания. Это наш жесткий диск. Ну а нет диска, нет и музона, как у Генри. Благодаря Генри ученые сделали много открытий. Генри стал самым исследуемым пациентом в истории медицины. Всю оставшуюся жизнь он находился в кругу врачей. Ему было не скучно, ведь даже через 40 лет на вопрос, когда он попал в больницу, он отвечал: «Не помню, вчера или, может, неделю назад». Когда он умер в 2008 году, по всему миру писали: «Умер человек без памяти». Но даже после его смерти ученые продолжали изучать его мозг. Его разрезали на 2000 тонких пластин и оцифровали. Сейчас это самый известный мозг в истории медицины. Это мозг-пример. Именно его и изучают на анатомии. Мы — это наши воспоминания. Ведь если ты окажешься на необитаемом острове, где нет ни одной души, после кораблекрушения, с потерей памяти так, что ты даже не помнишь своего имени, то что останется от тебя? Будешь ли это ты или кто-то другой? Понимание того, насколько важна память, чаще всего приходит к тем, кто уже начал ее терять. Человек без памяти, к сожалению, не может вести полноценную жизнь. А вот хорошая память — это настоящий подарок природы. Люди всеми силами и разными тренажерами пытаются увеличить себе память, не зная, что человек с абсолютной памятью уже существовал. И у него были большие проблемы. Он работал корреспондентом в одной из московских газет и никогда ничего не записывал в блокнот. Соломон Шерешевский — человек с самой большой памятью в мире. Он мог запомнить таблицы с большим количеством бессмысленной информации, мог повторить божественную комедию, хотя не знал итальянского, а самым ранним воспоминанием у него был образ матери, когда ему было всего полгода. Он помнил ее как что-то теплое и размытое, но приятное. То есть он помнил события даже того времени, когда зрительная кора у него даже не сформировалась. У многих из нас связаны сразу несколько чувств. Например, звук и цвет. Да, я могу сказать, что звук контрабаса — это оранжевый, такой немного бордовый цвет. Но у Соломона Шерешевского были связаны сразу 5 чувств. Звук для него имел цвет, цвет — вкус, а вкус — звук. Это называется синестезия. Но, несмотря на его таланты и феноменальные возможности, он успеха в чем-либо так и не достиг. Потому что у его таланта была обратная сторона. Из-за большого количества информации ему трудно было мыслить категориями. Например, он не мог узнавать конкретных людей, так как отмечал, что их голос менялся по 20 раз в день. А еще, помешивая чай, он оборачивал ложку носовым платком, ведь звук пробуждал в нем огромное число цифр и знаков. Шум во время обеда заставлял его не чувствовать вкуса еды, а звук скрипки делал еду более соленой. Невероятное количество образов стало его пожизненным проклятием. Но главная проблема для него была что-то забыть. Он постоянно изобретал новые способы для забывания, но чтобы он не пробовал, ничего не помогало. Мозг Шерешевского никто не разрезал. Его похоронили как обычного человека, но благодаря его психологу Александру Лурии теперь мы больше знаем, как работает наша память. Мозг не хранит данные, как на записи на пленке, а собирает по кусочкам, как конструктор. Каждый раз, когда мы что-то вспоминаем, мозг спрашивает у зон, ответственных за слух, зрение, запах и других: ребят, ау, а кто-то вообще помнит об этом? И складывает воспоминания из того, что нашел. Причем при каждом акте вспоминания он перезаписывает память и берет факты, которые ближе всего лежат, а не те, в которых он уверен. Порой воспоминания искажаются до неузнаваемости. Уалдер Пенфилд, человек, который составил первую подробную карту головного мозга, рассказывал об одном интересном случае. Во время операции на мозг он случайно коснулся электродом определенного участка коры пациентки. И она услышала, как ее мама зовет на складе пиломатериалов. Ну, она не была на складе пиломатериалов, она ремонтировала себе мозги.
в больнице. Ремонт мозгов проводится без наркоза. Пациент находится в полном сознании в ходе самой операции. Часто врачи просят играть на музыкальных инструментах, чтобы убедиться, что ничего важного они не заденут. Казалось бы, да, вспомнила женщина какой-то случай жизни. Мы и без электродов в голове такое часто вспоминаем. Ничего странного. Но суть в том, что эта женщина никогда не была на складе пиломатериалов. Более того, она даже не знает, как выглядит склад пиломатериалов. Зато врач за 2 минуты до этого, который ремонтировал ей мозги, сказал, что ему привезли древесину. А теперь представьте, какие истории появлялись до того, как появилась возможность проверять факты. Да? Там такое вообще. Люди придумывали мифы, рассказы, люди придумали гарпии, НЛО, люди придумали 3-головых львов, ведьм, которых потом удачно сжигали, потому что они якобы вызывали духов, и эти духи пожирали людей, детей и всех остальных. Свиней, да, вот. Потому что вот там ведьма-соседка вызвала мне злых духов. И все, ее бах, чекираут. В предыдущем выпуске я говорил, что наш мозг не выносит неопределенности. Он делает все, чтобы мы сохранили иллюзию понятного и стабильного мира. И когда чего-то не хватает, он сам заполняет эти пробелы, как ему кажется более логичным. Поэтому иногда истории приукрашаются. В одном рассказе они звучат так, в другой компании они звучат по-другому. Но смысл один и тот же. Когда я рассказывал историю про моего друга дохлого на Клик-Клак, я сказал, что на крышу спасать его поднимались бабушки, потому что мозгу было так удобнее для истории. И тогда мой мозг в это верил. Но если подумать и вспомнить, как было на самом деле, то пришли работники ЖЭКа. Но даже в этом я не очень уверен. Настоящие проблемы начинаются там, где наши воспоминания служат показаниями в суде, как это было в классическом фильме «12 разгневанных мужчин». Это называется эффект свидетеля. Самый трагичный случай произошел со Стивом Тайтусом. Он был обвинен в изнасиловании, которого не совершал. При этом жертва опознала в нем насильника, глядя ему прямо в глаза. Он отсидел 4 года, пока не нашли настоящего преступника, изнасиловавшего 55 женщин, социопата Эдварда Ли Кинга. Несмотря на это, жизнь Стива была полностью разрушена, и он умер от сердечного приступа, вызванного стрессом. Ему было всего 35. Вот так вся жизнь под откос от ложных воспоминаний одного человека. Таких как Стив сейчас по миру, прямо сейчас, тысячи. Когда появился ДНК-тест, оказалось, что 300 человек, находившихся в США за решеткой по обвинению в изнасиловании, на самом деле невиновны. После этого хочется задать вот такой вопрос. Если все мы ошибаемся, и никто из нас не помнит четкой картины происходящего, можно ли этим управлять? Элизабет Лофтус построила на том карьеру. Она самый известный манипулятор воспоминаний. Ей удавалось внушать испытуемым, что в детстве им становилось плохо от яиц, огурцов и клубничного мороженого. Они в это верили и стали отказываться от такой еды из-за своего травмирующего воспоминания и есть больше полезной спаржи, которую они якобы любили в детстве. Что если таким способом мы сможем контролировать поведение людей, внедряя им ложные воспоминания, как в фильме «Начало»? Мозг со всей его сложностью — это физический материальный объект. Здесь содержится все, что человек думал, пережил и запомнил, закодированное в миллиардах клеток и связей между ними. А значит, воспоминания можно перезаписать или удалить физически, если найти подходящие инструменты. Для этого нужно сделать всего лишь 2 шага. Найти нейроны, которые отвечают за определенные воспоминания, и разорвать между ними связь. Звучит просто, да? Но на деле найти нейроны — это как найти иголку не то чтобы в стоге сена, а на целом районе ночью. Но звучит сложно. Все потому, что память и эмоции не ждут вас в каком-то конкретном месте. Они размазаны по всему мозгу. К счастью, сам мозг может дать нам подсказку. В момент переживания воспоминания в гиппокампе активизируются конкретные клетки. В данном случае зеленые. Это страшное воспоминание мыши об ударе током, и мы можем это видеть. Как будто смотрим на горящие окна в доме и понимаем, где люди сейчас не спят, а работают. Если встроить в мембрану этих клеток светочувствительные каналы и включать и выключать их лазерными импульсами, то мышь пугается и замирает. Хотя ничего страшного не происходит. Смотрите, таким образом можно не только возвращать старые воспоминания, но и редактировать их. Это похоже на запись ремикса. Нужно реактивировать клетки и скормить испытуемому новую информацию. И память
перезапишется. Ученые подсмотрели, какими нейронами мышь запоминает синюю коробку. Затем переместили ее в красную, вызвали в жизни воспоминания о синей и слегка ударили током, испугав ее. Затем снова вернули мышь в синюю коробку, и она испугалась, так как помнила удар током, который якобы был в синей коробке, но на самом деле был в красной. Ложные воспоминания работают. Но самое крутое, что они еще и работают и в обратную сторону, отключая конкретные воспоминания. Когда я был маленький, 20 лет назад, мне это казалось фантастикой. Но сейчас уже так не кажется. Что если скоро появится возможность стереть себе самые неприятные воспоминания о бывшей, например, как в «Вечном сиянии чистого разума», или залить себе новые, как в фильме «Вспомнить все». И тут уже пора задуматься, насколько этично менять чужие воспоминания. И кому это надо? Возможно, совсем скоро мы будем сражаться за нашу память так же, как сражаемся яростно за наши личные данные, стараемся их уберечь. Ведь мы так боимся потерять себя. И если личные данные в сети – это наш цифровой портрет, то воспоминания – это все остальное, что делает нас в реальном мире нами, теми, какими мы себя знаем. Или думаем, что знаем. Как бы сильно я не хотел стереть те воспоминания о смерти отца, я бы не стал этого делать. Ведь они, несомненно, повлияли на меня сегодняшнего. Всю отцовскую ответственность я взял на себя. Рано стал самостоятельным, помогал матери, и уже в 15 лет я покинул родительский дом. Не обремененный отцовским воспитанием, я делал все, что мне хотелось. А та ответственность за мать, которая легла на мои плечи, помогала мне принимать правильные решения по жизни. И вот сейчас я здесь. Рассказываю вам о мире и открываю его таким, каким вижу его сам. Оставайтесь сами собой и прокачивайте свои мозги. Следующий выпуск про киберпреступления. Пока. Спасибо всем, что досмотрели до конца. Я, как и обещал, хочу разыграть телефон. Там небольшие правила, как и в предыдущем выпуске, плюс одно. В целом очень все просто, все в описании. И если все понравилось, поставьте лайк обязательно. И да, в группе есть дополнительная информация по этому выпуску и также в телеграм-канале. Все ссылки в описании.